Так, ребят, едем на замену масла. На бесплатную замену масла. Опачки. Когда такой далекий привет полетел. Следующий у нас... Сейчас заедем, снимем денежку в банкомат, так как карта они не принимают. И в принципе и все. Всем удачи. Едем. Но для начала погреем автомобиль. Замену масла производим на пробеге 92 131 километр. Ну вот, ребят, собственно говоря, мы подъезжаем. Сейчас узнаем у ребят, можно ли нам заезжать. Нет, воздушно не будем, масло поменяем и все. Так, ребят, приступаем к замене масла компании Доктор Маслов. Проехали мы на этом масле 9000 километров. Скажите, пожалуйста, масло поменять срок половить на такой сюда? На ком?
Отсчитал час расплаты. Считаем, что у нас получается. $92 000. Девять. Пишем 10, а я заранее. Выехали. Мастера зовут Гриша. Вот он подарок нам. Фирменную зажигалку и фирменную ручку. Спасибо ему огромное за этот подгон. Ну и наша сервисная книжка, соответственно. Всем удачи.